Здравствуйте, коллеги! В этом видео хочу показать вам еще один ремонт телевизора со светло-синим, грубо говоря, с голубым экраном. С данной проблемой были замечены пока только телевизоры LG, и в моем случае это модель 49UJ655V. Проблема проявляется как все более прогрессирующее искажение цветопередачи, и в конце концов любая картинка начинает отображаться с явным синим отливом. Разборка этой модели телевизора и системы его матрицы интуитивно понятна и не представляет сложностей. Напомню, что снимая стекло матрицы, следует соблюдать особую осторожность. А причина посинения изображения в том, что светодиоды подсветки начинают светить вместо белого цвета синим. Происходит же это по причине осыпания с кристаллов светодиодов люминофора. На первом кристалле люминофорное покрытие целое, оно желтого цвета, а на нижнем оно отсутствует. При ремонте этого телевизора я пойду прямым путем, без использования колхозных технологий. То есть буду заказывать комплект плат подсветки в сборе и менять их целиком. Светодиоды здесь расположены в две линии и состоят из 4 плат. Обозначены они соответственно V1749 с индексом R и L для правой и левой частей. Сейчас найти и заказать эти запчасти несложно. И если вы находитесь в России, то доставка из РФ будет буквально в течение нескольких дней. Основа оригинальных плат из слоистого пластика, а плат ремкомплекта из алюминия. Ремонтные платы из алюминия за последние несколько лет зарекомендовали себя с хорошей стороны, так как лучше отводят тепло от светодиодов, тем самым продлевая срок их службы. Ремонтный комплект проверен, значит можно приступать к демонтажу старых и установке новых плат. В этой модели матрицы стринги приклеены и кроме того закреплены пластмассовыми кнопками.
Некоторые кнопки расположены под платами, и чтобы их не повредить, платы приходится снимать. Старые платы лучше снимаются с подогревом, если есть такая возможность. А если вы не планируете их где-либо еще использовать, то в принципе их можно отодрать и так. Старый скотч необходимо также удалить. На новых платах ремкомплекта обычно нанесен двусторонний термоскотч. Если нет, его придется наклеить и обязательно прорезать отверстие для установки кнопок, чтобы исключить неудобства при креплении. Закончен очередной этап. Платы приклеены и проверены. И перед фиксацией кнопок лучше расправить их усики, чтобы они надежнее крепились на свои старые места. На углах листа отражателя производитель теперь отмечает, какая часть должна быть сверху, какая внизу. D down вниз, up соответственно наверх. Также важно не забыть заправить лист под линзы. Никогда не вредно на очередном этапе сборки проверить качество засветки, чтобы была возможность исправить погрешность, не разбирая вновь аппарат.
Вот качество изображения восстановлено. Теперь необходимо доработать плату драйвера подсветки с целью уменьшения максимального тока через нее. Это снизит нагрузку на светодиоды и продлит срок их службы. При этом, конечно же, снижается яркость экрана. Но замечено, что при снижении тока на 50% видимая яркость снижается примерно процентов на 30. Но этим хозяева обычно готовы пожертвовать в угоду более долгой службы аппарата. Драйвер системы подсветки расположен на силовой плате телевизора. Двумя каналами подсветки управляют два силовых ключа и контроллер MAP 3516, расположенный на обратной стороне платы. Ток подсветки контролируется на каждом канале отдельно по падению напряжения на резисторах обратной связи R804, R808, 809. Номинал 804 1 Ом, 808 и 809 по 2 Ома, но они включены параллельно, что дает в результате тот же 1 Ом. Такое чудное инженерное решение позволяет не прибегать к дополнительным деталям для модернизации системы подсветки. Достаточно удалить R804 и впаять вместо него один из резисторов 808 либо 809, что дает в каждом плече резистор обратной связи 2 Ома и снижает максимальный ток нагрузки на подсветку на 50%. Здесь видно, что в каждом плече по обратной связи теперь установлен резистор по 2 Ома. Телевизор отремонтирован и собран. Ролик на этом заканчиваю и надеюсь, что он будет вам полезен. До свидания.